Ишек жыры туган телдә, был теленнән ару, нәнәй көйләгән, җыр, моңнар, минем йөрәккә дару. Карындашлар, бердәм булыйк, бердәмлек җебен эзмик, җырлар аша, моңнар аша, керәшеннәрне танытыйк. Кара урманнарның ла уртасында карт имәннәр кисте мәлләли. Кара урманнарның ла уртасында карт имәннәр кисте мәлләли. Бар үрдәкләр җизәдер, әрәмәдә күлләрдә, җыйын дуслар җыелышка чәчәк ата гөлләрдән. Бар үрдәкләр җизәдер, әрәмәдә күлләрдә, җыйын дуслар җыелышка чәчәк ата гөлләрдән. У крещенского народа есть свои обычаи, обряды, и танцы тоже у них своеобразные. У них танцы не шумные, танцуют тихонечко, ноги у них только скользят по полу. Вот сейчас я вам покажу именно основную часть танца. Руки у нас в таком положении, кулак и на пояс. И делаем такое движение, значит, вот так тихонечко. Так, а теперь я хочу пару вот показать. Мы вдвоем, например, кружимся. Кружимся мы, руки держим, значит, можно руки держать вот так. Это как свеча получается. Держи мою руку тоже сюда. И вот теперь такое же движение мы поворачиваемся по кругу. И так, еще одно вот парное движение. А теперь мы, значит, сделаем так. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. А ножки у нас делают раз, два, 3, 4. Так, а теперь руками будем делать. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. А теперь вот такое движение у нас есть. Значит, у нас Алевтина идет налево, а я направо. Так, делаем так. Руками мы мотаем как бы веревочку. Как бы работаем мы, да, а ножками делаем так. Поднимаем правую ногу, а ты левую поднимаешь, показываю. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И теперь можем обратно идти сюда. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Вот такие движения. Раньше до революции у кряшен дома украшали своеобразными вышиванками, например, вышитыми полотенцами, вышитыми, например, рушниками. И это был своеобразный, очень богато украшенный дом. На стене у них висело зеркало, а зеркало всегда уж как зеркало души, это украшалось вышитым самым красивым полотенцем. Вот вы здесь, например, на столе видите, это домашняя утварь. Кадушка эта всегда была, она сделана из липового дерева или дубового, и она своеобразно украшала тоже дом. Да, если она была полна, она всегда закрывалась. Вот видите крышечку? И она вот так для украшения закрывалась рушничком. Здесь вы видите, например, толкушки, так, скалочки, деревянные ложки. Раньше же не у всех были железные ложки, а были ложки деревянные, они были и расписные. Видите здесь утюг. Раньше же не было электричества. Люди пользовались
это горячий уголь ложили внутрь утюга и гладили. Ну, каждое хозяйство была возможность приобретали вот такой счет. Это у них все находилось дома. А вот самое ценное, это надо же было испечь хлеб. Не у всех было возможности съездить, например, в город, там мельницу пропустить муку. А у большинства была вот такой ручная мельница. Вот видите, у него ручки, и она крутится. А я даже могу показать, вот здесь она выбита железкой, чтобы зерно, попадая туда, ну, в крупу превратилось, и в мелкой, которой помельче, муку делали. Каши варили, хлеб пекли. Кряшины люди православные, и в каждом доме, в самом переднем светлом углу находился иконостас Тяре-Алде. Люди, чтобы молиться, зажигали свечи перед иконой, лампадки. У них имелись молитвословы, и они молились Богу. И были такие православные, ну, есть они и у кряшин, и у русских, у всех православных праздники. Пасха, Троица, и поминали умерших родственников, всегда молились. Специально для молодоженов до свадьбы даже невеста приходила в дом и приготавливали специально для них место. Это значит была кроватка, перина, подушки, украшенные вышивками, а еще специально, чтобы уж было молодым уютно, специально вот такую занавески. А когда уж появился младенец, покупали вот такие вот зыбки. Я сама растила 3 сыновей вот в таких зыбках. Эти зыбки, они были, изготавливались из ивовых прутьев. Чтобы ребенку хорошо спалось, даже сюда в матрас ложили травы душистые. Я тоже ложила травы душистые. Она висела около кроватки, на пружинке. Когда, вот, например, родители спят, маленький новорожденный ребенок спал в зыбке, а если уж проснется, начнет там голос подавать, мама тихонечко, тихонечко, так начинает качать зыбку, и ребенок спокойно, легко засыпал. Başlarına giyen şepenin, siksen sige ziken elgesi, kilgenlerden birle qaraptıram, siz iken sizden Sonluvaş sayırar jirle bizning il, o'ynab kelar jil. Garmunchilar, garmunalar, garmunda jarışırlar. Жарышларда жеңіп шықса, ойлаймын танышырға. Әттәгі діргінәйімді гармончы көз идәме, иде болса келсін әлі, бейетіп кетсін әлі. Әттәгі діргінәйімді гармончы көз идәме, иде болса келсін әлі, бейетіп кетсін әлі.